Рады вас приветствовать на соревнованиях Сегодня в рамках месячника по правилам дорожного движения В нашей школе проводятся соревнования по велоспорту и по катанию на роликовых коньках В нашем многоуважаемом жюри представлено кандидатом мастера спорта по велоспорту Московским Данилом 10 класса Кучеренко Дениса и ученик с культуры Руслана Медведовича Ганеева. Итак, команда, первая команда велосипедистов. Формула 1! Вторая команда велосипедистов. Формула 2! И команда спортсменов на роликовых коньках. Все, держи. Все, стоп теперь сами соревнования. И как раз на звонок. Сейчас мы их проведем. Это кушать три человека пошли кушать. И сейчас они что, все выйдут сюда? После перемены начинаем соревнования. пожалуйста, я пойду за счет. Условия нашей соревнования. Отдать а эстафету стафету следующему. Встать конец строя. и ждать генерала. очереди. Вас что кубы начинают? Ах, мляк. На старт. Внимание. Мать! Давай, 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 давай,

да езди, залез! На последней скорости! движения это езда на велосипеде с преградами ваша задача объехать езду в ту сторону на линии старта назад вернуться тоже сюда, и отдать эстафету следующему человеку готовы? можем начинать по моему свистку вы начинаете на старт внимание Давай, давай, давай. Все, давайте поехали. Давай! Давай! Помощь быстрее! Петрофел! Ой, Безля, быстрее, Рома пошел! Давай, <сёжед> давай, давай! О, я с Жеха, Жека тебе не А я потом тоже... Повезло! Я Давай! давай

Все. Ой, бабушка пришла. Молодцы. Наталья Петровна! Мальчики Ой. Тихо. Это на то, как вы знаете правила дорожного движения. Когда вы едете на велосипеде, вы едете вы. тоже чаще. Правильно? Велосипед.

пожалуйста, дети, можно ли вы поступать следующим образом? Продемонстрируйте. Почему нельзя так поступать? Потому что другому нельзя прицепляться, потому что может случиться авария. И когда кто-то можно отцепиться случайно от другой транспорта, будет уже авария. авария. И, Спасибо. А мы первые мы а Все. Все так делать нельзя. Итак, следующий конкурс у нас для спортсменов на роликовых коньках. Ваша задача проехать, не сбив ни одной кегли,

парад участника соревнования на старт внимание матч Итак, дорогие ребята, ко дню, посвященному правилам дорожного движения, все команды за активное участие награждаются дипломами. Первая команда это Формула 1. Поздравляем вас. Вторая команда это Формула 2. И третья команда формула, э, роллеры нашей виртуозы. Получается пройти. Извините, мы дружим. Работу с ней ведем. Газеты выпускаем и к малышам придем. Три. Всем без исключения, нужно помнить, нужно знать правила дорожного движения. Сейчас мы познакомим.